Здравствуйте, дорогие зрители, с вами я, Дима, и наш дорогой друг, которого вы, скорее всего, не слышите. Даня. Да уж. Угу. Ну, надеюсь, тебя слышно. Я даже, может быть, сейчас около микрофона тебя поставлю, но просто не хочется. Ты знаешь, по какой причине, надеюсь. Да, ладно, какой-то мы чушь несли. Сейчас, секунду, я ворую видео на паузу. И здравствуйте, дорогие зрители, второй раз, потому что меня сейчас отвлекли, ну просто, ну по личным делам, да, Дань? Да. Вот, я отошел там на несколько секунд, быстро на паузу поставил, вот. Эм, я снимаю с бенди каму, как вы видите, вот. Блин, у меня сейчас заливается видео на YouTube и у меня сильно лагает. Или мне просто надо понизить? Давайте. Веджер используем, который я очень хотел использовать. Вот, в деле, ну, я уже использовал, конечно, откуда мне столько ресурсов. Да? Так, сейчас я сгорю в лаве. Я специально поставил рядом в лаву, чтобы потом. Так, у меня ничего не главное, чтобы не было где-то. А то в нану прыгну в лаву. Прикол это будет, скажи. Uh -huh. Все. А, лагает после возрождения. Так, главное, вы туда не упадите, а то. Вот, я решил, скоро я скажу свой индекс, ну, Яндекс, точнее, почту. Выкладить туда деньги, смотрите, за 150 руб рублей вот такая Хубер Солар Панель обычная. Вот, за 150 рублей я буду проверять, а по техническим вопросам обращайтесь к номеру, которым я дам. Вот. По секрету это Даня. Да. техническим вопросам обращайтесь ко мне. Да, да. К нему, к нему. Все, к Дане обращайтесь. Скоро я укажу его номер. И если что, хотите там со мной поиграть, тоже ему пишите. Не мне. То есть, если вы хотите просто меня навестить, пишите вот так. Так, ням-ням. мне. -ням. Ням ну, ну, вы поняли, только маленькими буквами. Пишите вот это. Ну, надеюсь, вы знаете, как это писать. Вот. Пишите вы. О, наконец-то мое видео залилось. Сейчас, я поставлю снова на паузу, чтобы осмотреть. Ага. И мы продолжаем. Дань. Да, все, привет. Все, наверное, вы его тогда не слышали. Я просто на секунду отошел и его спросил, какая фига я в пещере. Да, вообще меня слышат, Потому что первую часть, когда я смотрел, все было не слышно. Да-да-да-да-да. И, кстати, поставьте лучше на 50% громкости. Хотя бы так, если у вас очень... Если у вас там очень где с колонками. Ой, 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 ой. Это я не знаю, что это реально, какие-то проблемы с связью. Все, короче, давайте дальше продолжать добывать. Но мне с такой силой лагает, но почему так? Может, Все, наконец не лагает. Офигеть, наконец-то. Меньше лагов. Алло. Алло, Дань. Демон, Лиза. Ну ладно. Все, мы продолжаем. Даня попросил, как вы слышали, надеюсь, остановить запись. Вот. Да, Дань? Да. Скоро он с нами поиграет. Это скоро, очень скоро будет. Ну, почти скоро, конечно. Вот, и у него есть алмазный бур теперь от меня. И есть еще одна такая подруга наша. Ну, как подруга? Ну, почти подруга, будем говорить. Ладно? Вот, почти Подруга, есть у нас и... что за фигня да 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 нифига фига -се. не реально я хотел генератор матери а,

ты снимал? Да. А, а я нет. А, блин, нет, я снимал. Все, короче, так, э, э, так улучшение ускорителя уменьшает время работы до седьмого энергию. Ты слышал это? Что, что я слышал Эм, э, нет, я ничего не слышал пока что. А я должен был услышать что-то. звуки. Да нет. Нет. Ну. No. Не слышу никаких звуков. Ты какой-то бред реально несешь сейчас. Слышу звуки вообще. Кстати, я... Данил, я тебе, может быть, прибор ночного видения подарю, если хочешь. Ура! Так, сейчас, только мне, пожалуйста, сейчас не мешайте. 6 Ну, вы мо... хватит Слушай, а то я тебе прибор ночного видения и не скрафчу. Пока. Э, ты о чем? Я хочу. Ты сказал, подожди, Д... Даня, а тебя вообще плохо слышу. Что ты сказал? Пока. Что? Что ты несешь, дань Из, из набет? А, я подумал, ты несешь из бред Износимый бред, типа, да? <титрогрегу> да хватит нести бред. Если б я пришел к тебе домой, я, я тебя пнул под зад. <титрогрегу> заткнись ты там уже. Корова, заткнись. Реально. Чё? хватит. Ты о чем, Дань? Что Че ты несешь? Что ты сказал? Я тебя затралил. Короче, ты какой-то фигни несешь, а то я тебя затралил. Все, ты, короче, пьяный. Бухой человек. Заткнись уже. Все, снова мы несем бред. Так и будет называться серия. Несем бред, наверное. Нет, я как-то по-другому какая Заткнись. Тебе <звуки> уже не надоело этот бред нести. <звуки> Что? <звуки> Ты несешь. И <звуки> меня сильно лагает, кстати. Все, сейчас маленькая такая серия. Да, маленькая. 8 минут уже. Ну ладно, сейчас мы уже будем заканчивать и, и поиграем, может быть, в другую игру. Вот может быть. Я точно не могу сказать, но может быть поиграем Играем в другую. Откнись! Кого? кого? Став, оставьте палец вверх, кого он бесит. А кого он не бесит, то ставьте палец вверх. Сейчас слышал. Эм, что такое лололупси? Ты нет? я не говорю, что это вкусно. Я просто не знаю, что это. Наверное, девчачья игрушка. Который ты смотришь. Я? А ты смотришь My Little Pony? А ты смотришь Лала Руси? Что это вообще такое? Слушайте. А что такое My Little Pony? Это вкусно? Да, очень вкусно. Это такие лошадки, которые тебя сожрут скоро. Я тебя сам сожру скоро. Что ты сказал там? Не материться!